Всем привет! Вот, так сказать, с чего все началось. Показываю. Достался мне вот такой вот Иш. Иш 67-го года, Юпитер. Только не целиком, к сожалению. У фермера у одного выкупил по страшной цене. Даже говорить неприлично. Там такие цены у вас неприличными считаются. Вот рама. Значит, все у него тут вот вилка, все я тут очистил уже, почистил, значит, вилка была, рама была, маятник был, а крыло вот такое, значит, куча всяких разобранных, не видно здесь, да, ничего, ну ладно, разобранных всяких железок, коробка и так далее. Тут вот тоже не видно ничего. Ладно, бог с ним. Цилиндры. Вот, несколько цилиндров. Ну, вот такой двигатель вот в разобранном состоянии, значит, достался. Вот он годов, наверное, как раз-таки с 60-х, 70-х лежит. Вот, значит, вот в таком состоянии. Вот коленвал, уже ржавый. Вот, так что, наверное, придется либо менять, я не знаю, либо получится, не получится отшлифовать эти цапфы, не знаю. Значит, вот пара цилиндров есть, более-менее нормальных. Вот, но вот этот вот более-менее, а это вот поршенек не тот, надо будет где-то поршень мне искать. Значит, под этот цилиндр, скорее всего, этот будут ставить, потому что этот, по-моему, от тройки, наверное, или даже от четверки, я бы сказал. Вот этот вот двоечный. Вот, ну тут вот в таком состоянии все. И вот я не знаю, имеет мне смысл заморачиваться сейчас на это дело, не имеет. Вот, то ли новый движок откуда-то оттуда везти, но я только пока не представляю, как его прислать. Говорят, все это очень дорого из России прислать. Вот. Чего, значит, еще? Ну, я не знаю, вот у меня тут есть куча запчастей, вот всякие крылья у меня, тут вилки, это все от Урала, я не знаю, не видно, да? Ну вот, касик у меня стоит, надо тоже его делать. Ну вот, тоже добыл у одного же, у того же фермера, вот, у него, видать, какой-то старорусский иммигрант собирал, может быть, не знаю. Вот, ну я его завел, то есть вот он простоял там, я не знаю, сколько вот он, 56-го года, наверное, где-то, 56-57 год выпуск, когда он там на нем последний раз ездил, я уж не знаю. Вот, и это, ничего, я его завел, подсоединил катушку, вот, завел, все. Ну, течет, правда, весь, но работает. Вон тут кто-то пытался менять муфту, но ума, видать, не хватило, как ее правильно поменять, надеть, так и бросили. Видимо, по этой причине он и стоял. Вот. Ну, в общем, хочется вот чего-то такого. Вот не знаю, посоветуйте. Вот психопатство у меня такое. Хочется чего-то вот, кусочек СССР. Потому что вот это, честно говоря,